Поляки бьют тревогу. Реально, украинцы собираются выезжать из Польши. Все. Никто здесь не собирается оставаться. Провели социальное исследование. И выяснилось, что всего лишь 11% украинцев хотят остаться тут, в Польше. Реально сравнивали с предыдущим годом, с позапрошлым годом. Ситуация была тогда, там 46% хотелось остаться и так далее. Основная причина, почему все хотят уехать из Польши. В том, что люди не могут здесь прижиться. И дело не в языке. Язык не является вообще проблемой, язык люди учат и достаточно просто, да, для украинцев это все. Основная проблема в том, что не общаются люди между собой. 56% населения украинского здесь, в Польше, не имеют друзей-поляков. Они общаются с поляками только на работе. Прикиньте, 56% это больше половины. У остальных, как бы, есть друзья, но, видать, не сильно все хорошо и собираются, все люди при первой же возможности свалить. Что, чем это чревато для Польши? На самом деле хреновая ситуация, тем, что если миллион человек отсюда свалит, то этот миллион человек надо кем-то заменить. В первую очередь, естественно, приедут чуваки какие-то не там с Украины и скорее всего с Беларуси, да, а где-то откуда-то подальше, которым будет абсолютно плевать на эту историю, культуру Польши и на язык. И не факт, что они вообще собер... будут учить этот язык Соответственно, всю свою культуру они привезут сюда а Поляки вряд ли пойдут в субботу-воскресенье работать, как это делают украинцы И за те денежки, которые это делают украинцы Поэтому прода... товары, скорее всего, ну не скорее всего, а так по экономике У меня экономическое образование, если что Все поднимутся вверх и, ну, будет, блин, жопа на самом деле Будут дорогие э, товары, не будет кому работать придется привлечь каких-то иммигрантов из стран Африки и так далее. Вот такая вот ситуация, вот к чему ребята, они и доразговаривались. А какие-то Германия, Испания, Бельгия и другие страны будут от этого, конечно же, только выигрывать. А поляки от этого сами, от своей же, получается, своего менталитета будут страдать. Уроки монетизации, продвижения личного бренда в социальных сетях, вверху по ссылочке в шапке профиля.